Чувашские скороходы вернули себе место в тройке сильнейших центров России. По итогам завершившегося в Чебоксарах чемпионата и первенства страны по спортивной ходьбе дружина хозяев соревнований заняла второе командное место. Кому из хозяев трассы удалось подняться на пьедестал почета, в сюжете нашего спортивного корреспондента Вячеслава Ильина. Традиционно для последних лет розыгрыш наград чемпионата России по спортивной ходьбе открывают скороходы, заявленные на марафонской дистанции 50 километров. В нынешнем сезоне число претендентов ограничилось цифрой 27. Второй сезон компании мужчинам на этой дистанции составляют женщины. И здесь у хозяев чемпионата был, как говорится, свой интерес. В прошлом году на этой же трассе титул чемпионки России завоевала уроженка деревни Кильдишево Ядринского района Клавдия Афанасьева, ее номер 32. Действующая чемпионка и рекордсменка страны на этой дистанции заявку на высшую ступень пьедестала почета оформила уже в дебюте. К 10-му километру отрыв от ближайшей преследовательницы Маргариты Никифоровой составил более 1,5 минут. А далее победительница молодежного чемпионата Европы 2017 года вела заочный спор с чемпионкой Олимпийских игр в Рио китаянкой Лю Хун, которая весной этого года на национальном чемпионате прошла полтинник из 4 часов. Но это время пока не утверждено Международной ассоциацией легкоатлетических федераций как мировой рекорд. Для Клавдии результат китайской спортсменки стал тем раздражителем, который помог сохранить высокую скорость и технику. В итоге лучший результат сезона в мире, и пока только национальный рекорд Китая чувашской спортсменкой был превышен более чем на 2 минуты. 3 часа 57 минут и 8 секунд. Теперь новый рекорд. Увы, пока только России. Хочется всегда верить в лучшее. И тот результат, который я показала сегодня, он показывает, что мы тренируемся, мы держимся и двигаемся дальше. Еще одной медалью по итогам женского захода на полтинник пополнила копилку сборной Чувашии воспитанница заслуженного тренера СССР и России Михаила Кузнецова. Мастер спорта страны Надежда Макеева завоевала бронзу. В заходе мужчин вторым после представителя Мордовии Сергея Шарыпова пересек финишный створ воспитанник серебряного призера Олимпийских игр Олимпиады Ивановой, уроженец деревни Вутабоси Канашского района Николай Сергеев. Мы поздравляем Надежду и Михаила не только с медалями чемпионата России, но и выполнением норматива мастеров спорта страны международного класса. Как тренер предполагал, все хорошо прошли. Последние 7 еле дались. До этого все было так, терпимо. Подробнее о соревновании скороходов мы расскажем в субботу в обзоре спортивных новостей на канале «Россия-1». Вячеслав Ильин, Вести Чувашия.